Добрый день, в эфире новости спорта, в студии Андрей Мухоплев. Обман и допинг в Вегасе. Российский форвард клуба Национальной хоккейной лиги «Вегас» Валентин Зыков отстранен на 20 матчей за применение запрещенных веществ, повышающих физические характеристики спортсменов. Вернуться на лед в официальной игре НХЛ 24-летний российский нападающий сможет не раньше 29 ноября. Сам игрок заявил профсоюзу НХЛ, что не понимает, каким образом тест дал положительный результат. Как сообщает ТСН, хоккеист не знал о том, что употребляемое вещество является запрещенным. Однако в официальном заявлении Вегаса говорится, что Зыков осознанно принимал допинг. Президент по хоккейным операциям Вегаса Джордж Макфи рассказал, что Зыков употреблял запрещенное вещество в течение 4 лет. Об этом клубу, по словам Макфи, сообщил сам игрок. Во время отстранения Зыков может выступать в континентальной хоккейной лиге, где права на него принадлежат ЦСКА. Аякс оштрафован на 68 тысяч евро по итогам матча Лиги чемпионов против Валенсии. Также клуб наказан запретом на продажу билетов в 2 ближайших гостевых матчах турнира. УЕФА оштрафовал голландский Аякс за поведение болельщиков в гостевом матче второго тура группового этапа Лиги чемпионов против испанской Валенсии. Об этом сообщает пресс-служба УЕФА. Было установлено, что в ходе матча, который прошел 2 октября, болельщики гостевой команды устраивали массовые беспорядки на трибунах, а также наносили ущерб стадиону. Аякс обязали связаться с Валенсией по вопросу компенсации убытков, причиненных болельщикам клуба из Амстердама. УЕФА назначил голландской команде испытательный срок в размере 1 года. Также Аякс оштрафован за ненадлежащее поведение команды, а именно за грубую игру, показанную игроками. В ходе матча футболистам нидерландского клуба было показано 6 желтых карточек. «Локомотив» в гостях прервал 5-матчевую победную серию «Адмиралов» КХЛ. Ярославский клуб добился победы над командой из Владивостока в серии буллетов со счетом 3-4. Владивостокский клуб не может победить «Локомотив» на своем льду на протяжении 5 матчей подряд. Последний раз «Адмирал» обыграл дома «Локомотив» в 2014 году. «Адмирал» занимает 4-е место в Восточной конференции КХЛ, имея в активе 23 очка после 18 матчей. «Локомотив» идет на 9-м месте в Западной конференции, набрав 16 очков после 18 матчей. «Адмирал» потерпел первое поражение за последние 6 матчей. В субботу «Адмирал» примет «Северсталь», а в понедельник «Локомотив» на своем льду сыграет с Челябинским «Трактором». Интер планирует приобрести нападающего футболиста «Зенита» Артема Дзюбу. Соглашение может быть заключено уже в январе. Об этом сообщает итальянское издание «Il Giornale». Соглашение с «Зенитом» у 31-летнего футболиста истекает летом 2020 года. Также итальянский клуб рассматривает вариант с приобретением французского форварда английского «Челси» Оливье Жиру. Интер ищет футболиста в группу атаки в связи с травмой чилийца Санчеса, который выбыл из строя на 3 месяца. За «Зенит» игрок выступает 4 года. Россиянин провел 154 матча, в которых забил 58 мячей и сделал 45 голевых передач. В составе «Зенита» Дзюба стал чемпионом России, также обладателем Кубка и Суперкубка России. Дзюба является капитаном сборной России. Он забил 24 гола в 40 матчах за национальную команду. Матч чемпионата Испании по футболу может впервые пройти за пределами страны. Испанская лига планирует провести матч 16-го тура национального первенства страны между Вильяреалом и мадридским Атлетико в Майами, штат Флорида, США. Об этом сообщает испанская спортивная газета «Марка». Встреча запланирована на 8 декабря. По информации источника, Испанская лига достигла соглашения с обоими клубами о проведении матча на арене Hard Rock Stadium. Атлетико, который является соперником московского «Локомотива» на групповом этапе Лиги чемпионов, занимает 3-е место в турнирной таблице чемпионата Испании. Вильяреал располагается на 9-м месте. В 9-м туре мадридский клуб примет Валенсию в субботу. Вильяреал в воскресенье на выезде сыграет с Эспаньолом. Гол воспитанника якутского футбольного клуба «Пульс» Артема Соколова помог его Чертанова выиграть у «Спартака» в гостевом матче 10-го тура юношеской лиги России. Встреча завершилась со счетом 2-3. Якутянин помимо забитого мяча отметился 1 голевой передачей. Теперь в активе Соколова 5 голов в текущем сезоне. Его команда продолжает лидировать в лиге, набрав 26 очков. Напомню, Артем Соколов перешел в московское Чертаново в 2014 году после ряда побед
на всероссийских турнирах в составе якутского «Пульса» под руководством заслуженного тренера Якутии Василия Ивочкина. Добавлю, что благодаря уверенной игре за московский коллектив в прошлом году якутянин был вызван в юношескую сборную России. В майке национальной команды Соколов отличился 8 голами в 22 играх. На этом у меня все. О самых ярких и важных спортивных событиях в Якутии и в мире смотрите в следующих выпусках.